Побожит, смелые похеру метель. Вообще, да. Вообще ничего не боятся бабки. Радиодача. Да? Это куда? Еще и палки может херачить по машине. Это точно. Вот, тут тихо, стоп. Спокойно, подтягивайся. Тихо. Есть. Опа. Первый попал. Блять! И самый жаркий концерт лета. Хедлайнер группа Ух ты. Помпея. Фестиваль. Ебанутые, блядь. Что там? Свободный. Ну ты есть. На еще раз. На. Приезжайте в Москву, вы что слышите первое? Что? Эх вы. Пиздец. Блядь. Natasha, my dear, writes Vera, hi, please play Shoot by... Нифига себе, мам. Тут авария прям перед нами была. Ой, кошмар какой. Прям... Pronto ci sei e con te che starei. Adesso mai, se qualcosa non va, non cambierà, vivi oggi la vita. Due, sul filo in due, apri il cuore con me. Parla di te, mentre invento per te. Gioia, allegria e una strana pazzia. Fatalità, cosa fortuna, fatalità, chiaro di luna, fatalità, senza tornare via. Будет останавливаться на всех станциях, но дверь открываться не будет. Че обезьяна делаешь? Совсем что ли ебнулся, блядь? Мозгов вообще нету. Русская служба новостей. Русновости. Я говорю, ты ебанулся что ли? Чуть бочину не снес тебе. Я говорю, ебанулся что ли? Чуть бочину тебе не снес. Я говорю, ты ебнулся, чуть бочину тебе не снес. Ты, блядь, что ты, блядь, делаешь? А сюда, блядь. Что вы делаете?